Друзья, всем привет! Сегодня проявилась очередная болячка фиников, да и не только фиников, а всех, в принципе, внедорожников, у которых есть электропривод сзади двери багажника. То есть в какой-то момент он перестает работать, открывать багажник. Ну, вероятно, это происходит какая-то, я не знаю, проблема с платой управления самой стойки, либо с проводкой. Но смысл, что открытие двери багажника происходит вот с таким примерно звуком, как будто у вас стойку подключили к колонке. Ну вот послушайте. У-у-у-у. Такой гул прям стоит, как будто вот реально к колонке подключили стойку. Может еще также проявляться звуком в колонках еще дополнительным, там, тресками, шумами какими-то. То есть, вероятно, где-то реально как будто коротит проводка, из-за этого не работает стойка. Ну, вот фиг знает, как так инженеры делают, но факт имеет место. В общем, короче, сейчас я как-то закрою. Я отключил кнопку автоматического закрытия. Сейчас я пытаюсь просто руками закрою и пойдем разбираться, как ты думаешь, что с этим делать. Еще когда садитесь в машину и включаете зажигание, появляется вот такой звук в колонках. Тун-тун-тун-тун, да, то есть, ну, это еще раз говорит о том, что, вероятно, существует какое-то замыкание контактов где-то происходит. Ну, потому что нормально такого быть не должно. В данной ситуации могу сказать, что стойки не виноваты, ну, именно электроприводы двери багажника, потому что замок открывается. То есть у меня была такая ситуация уже, что помирала одна стойка, и там, видимо, алгоритм такой, открытие замка багажника, что сначала проверяется состояние и какая-то обратная связь от стоек, а потом уже открывается замок багажника. Так вот, когда у меня стойка умирала, то багажник не открывался. Замок багажника именно. Вот, в данной ситуации у нас замок открывается багажника. Вот, и звук у нас получается... Как будто стойку к колонкам подключили. Вот, исходя из этой ситуации, получается, что у нас сейчас переходный период, то есть когда вот такая ситуация, да, плюс-минус на улице, то есть формируются условия создаются условия для формирования конденсата, ну где-нибудь, да, в проводке, там, в косе или в штекерах появляется возможность накопления какого-то конденсата. То есть вот эта погода, да, переходный период. Исходя из того, что замок открывается, то есть именно когда стойки помирают, то замок не реагирует, не будет открываться замок. Вот. И то, что появился посторонний звук в колонках, вот по совокупности факторов получается так, что сами стойки не виноваты. А именно я делаю вывод такой, что где-то есть замыкание в проводке. А вот где именно, ну, есть предположение, что это все-таки где-то в задней части, ну, ближе к задней части, в багажнике. Поэтому сейчас я буду разбирать, наверное, потихоньку заднюю часть салона в багажник и смотреть, где есть какие-то штекеры, в которых могло произойти замыкание. Так, ребят, ну вот я уже вроде как собрался разбирать багажник, да, ведь снимать панели, смотреть, где там проводка, может быть, коротит, нет. И когда я открывал замок, по факту уже и поднимал крышку, то звука из колонок уже не было. Ну, то есть усиление, да, как будто вот это, как будто стойку подключили к колонке. Вот такого звука, вот этого, да, вот его уже не было. А я понял, что, вероятно, стойки уже пришли в норму. Но, тем не менее, не знаю, в какой момент это произошло, я вот успел снять САП. Ну, снимается он тут легко, тут вы просто, по сути, вот этот болт, тут он стоит, вот этим болтом фиксируется, да, вы его откручиваете тут звездочкой. Ну, вот самая большая звездочка вот как раз сюда подходит. Откручиваете этот болт и, в принципе, все. САП у вас снимается. И вот смотрите, если под него, да, посмотреть просто так номинально, то тут, как можно видеть, тут вот это все рыжее, да, вот это вот на дне.
То есть это говорит о том, что здесь влага, она присутствует. Вон там все рыжее, да? Вот это вот. То есть влага тут постоянно, вот этот конденсат, он никуда не девается и делает свое гадкое дело. То есть и вот, не знаю, там вот если руками провести, ну так и так в принципе видно, да, что это вот все блестит. То есть тут влага, она постоянная. И какая там фишка, если она где-то есть и лежит на этом полу, то вот она замыкает, вероятно, что-то там в контактах, но я правда не знаю где. И связано это с сабом или нет, но вот, ну не знаю, саб, что тут у него может коротить? Само основание, вот эти какая-то стальная, да, какая-то масса. Я не знаю, что это, сабвуфер, как она вообще может коротить на землю, как это связано с фишкой. Как это связано с фишкой стоек, вообще не знаю. Вот, но тем не менее, как бы, я не знаю, сейчас попробую вернуть обратно. Если вдруг появится опять такой эффект, то, вероятно, какая-то есть проблема здесь с сабвуфером, который коротит как-то на землю, и как это влияет на стойки, не знаю. Но, в общем, сам факт, что проблема как-то решилась пока что. То есть проблема не в стойках, еще раз, вот, чтобы все понимали. Именно проблема в каком-то где-то контакте, потому что замок рабочий, а именно только стойки как-то коротят. Ну, в общем, если какая-то будет история, то сниму вторую часть с повторением и разбором всего салона, если вдруг доберусь до этой фишки. Ладно, все, всем удачи. Я не знаю, если, может быть, как-то просушить вот этот вот отсек, может быть, как-то это поможет, да, быстрее, там, ускорит как-то возвращение стойки в рабочее состояние. Но просто, чтобы все понимали, что со стойками в этот момент все нормально. Если у вас замок открывает двери задней, то стойки в норме. Вот. И причина, что со стойками что-то не так, это только в том случае, если у вас задний замок, ну, на двери не работает. Еще один момент, на который хотелось обратить внимание. Вот смотрите, мы возим в коляску в машине детскую, да, и, соответственно, когда вы ее берете, ну, по зиме поездили, на колеса снег налип, то, соответственно, снег налип, например, еще и с реагентами, да. Вот эти белые кристаллы, это вот как раз эти реагенты соли. И что получается? То есть вот вы загрузили шасси от коляски в машину, соответственно, весь снег, который он был, да, в состоянии снега, да, твердый, то есть он, соответственно, в салоне, в машине при плюсовой температуре растаял, превратился в воду. И вот этой воды, ее начинает много набираться, и когда вы, соответственно, в поворот входите, да, закладываете вправо, влево, вода туда-сюда гуляет, и по вот этим коврам, по резиновым, да, эта вода начинает в какой-то момент выливаться. И вот как один из вот таких моментов, впоследствии, да, что называется, вот здесь, видимо, переливала, и так достаточно неплохо переливала вода с ковра, и вот она туда уходит. А уходит, соответственно, куда? Вот туда, куда я вам показывал. Вот как раз туда, под сабвуфер, вот где вот это все рыжее, да, вот это получилось там, вот, на дне вот эта вот влага. И она там вот вообще не испаряется никуда, она там, видимо, каким-то образом там вот начинает впитываться в какую-то обшивку или конденсироваться в проводке, в штекерах, вот во всех этих разъемах. Вот. И в том числе, поскольку она с реагентами, то, ну, это только усугубляет все дело. В общем, вот такая история. Короче, следите за вот этим вот, если вы коляску возите, за коврами, и сколько воды в ней, и как-то удаляйте, пока она в состоянии лед или ковры, как-то выливайте воду, которая растаяла. В общем, следите, чтобы она не переливалась. И тогда, в принципе, проблем быть не должно. Все, ребят, всем удачных ремонтов. Ребят, еще одно дополнение к видео. Днем супруга написала, что багажник опять не открылся. Ну, я сказал, хорошо, вечером приеду, посмотрю. В общем, приехал. В принципе, звука вот такого гула не было, да, как звук из динамиков. То есть это опять какая-то была плавающая история и пропала. Но я решил посмотреть, в итоге вот открыл вот этот багажный отсек, да, вот этот вот, и тут все было просто мокрое, ну, то есть вот прям конденсат, он везде был. То есть я сейчас уже тряпкой вытер, но вот, по крайней мере, то есть крышка, вот этот вот войлок, он весь был пропитан, ну, то есть он прям настолько мокрый был, вот влага, то есть она прям на руках оставалась. То есть очень сильно напитал вот этот войлок влаги. И вот здесь вот все внизу,
вот это вот все по периметру, то есть вот видно было, что везде прям влага, она прям вот ее здесь очень много, прям реально. Хотя, в принципе, ну, то есть коляску не держали, снега нет. То есть это именно конденсат, он тут скапливается, и он постоянно. А инженеры, вот, вероятно, хотели как-то решить эту проблему и сделали по бокам вот такие вот вентиляционные решетки, да, чтобы, соответственно, создавалась конвекция воздуха, то есть чтобы он выходил там с одной стороны, заходил, с другой выходил, то есть какая-то вентиляция, чтобы была. Но все равно она не спасает, и я вот даже вот не знаю, на самом деле, как это решать, то есть, я не знаю, может быть, на зиму сап снимать, какие-то тряпки, я не знаю, подкладывать, или вот фиг знает, короче, что это делать, но, в общем, это какая-то такая история, ну, не одноразовая, то есть, видимо, какая-то системная проблема есть. Ну, в общем, сейчас опять заработал багажник, ну вот, не знаю, насколько это, то есть, видимо, пока весна не наступит и на улице не станет как-то теплее, чтобы конденсат не образовывался, то там, наверное, сильно лучше не станет. Но на всякий случай вот решил на морозе просто немножко поморозить, как бы, да, открыть крышку и немножко подсушить здесь это место вот на морозе. Ну, в общем, такая история. Не знаю, у кого она еще повторится, но вот у меня как-то она под конец зимы происходит, вот я уже замечаю, не первый раз. Ладно, всем удачи.